Я переселенець двічі. До 14-го року я жив в Красногорівці, а тоді, як почалась перша фаза, то я пустив корні, переїхав у Курахово. А в 22-му році прийшлось вже. Скоро хватит, Катя. Хобби, хобби для души. Живопись я занимаюсь много-много лет. Ну, на любительском уровне. А больше всего я люблю пейзаж. Ну и остальных не, не чураюсь. Натюрморт и портрет. Интересная профессия. Я врач. Вот, работаю терапевтом. Пульмонологом работаю я здесь в частных клиниках. И пациентов достаточно много угу. обращается.